Константиновка, Очеретино, Авдеевка, прямая дорога, автодорога для проезда как легкового, так и иногда там грузового транспорта для обеспечения жизнедеятельности региона. Мы выполняем средний текущий ремонт. В плане работ на данном этапе выполняем фрезерование существующего покрытия, а также последующая укладка слоя основания для укрепления слоя основания из органоминеральной смеси. В последующем будут производиться работы по укладке двух слоев асфальтобетона, также установка барьерных ограждений, знаков дорожных, установка прикромочных лотков и для водоотвода воды с трассы. По срокам у нас срок выполнения по 31 августа 2020 года. Думаю, что мы эти сроки успеем, может быть, даже немного раньше окончим.